Покажет всем, что он умеет. Я не против показать свой талант. Уже едем, пора вставать. Не умничай со мной, парень. А тут особо и умничать. Все рисует, Как я могу папочка. завести девушку, катаясь? Здорово, прыгает. Дорогие гости, парк аттракционов «Пиратский остров». Получается и без меня. Ну вот, мы так хотели пройти все задания, что совсем забыли про Нудика. Не так. Ой, нет. Сейчас. Что-то гладкое. По-моему, это... Или яблоко. Это же плохо, то что он там один. Ему так больше нравится. Этакий одинокий герой. Нудик, ты мне мешаешь. Юные пираты, в каждой каюте вас ждет задание. Если выполните все до того, как кончится отведенное время, получите приз. Кухня закрыта. Нудик, ты мне мешаешь. Юные пираты, в каждой каюте вас ждет задание. Если выполните все до того, как кончится отведенное время, получите приз.